магазин, наверное, да? Нет, кто-то заселился, наверное, Который материал. Вот О, хороший домик. приезжают сюда Банька, беседка, все как надо. Вот. квадрики, хератрики, они отсюда И гонят, а. вот тоже домик, видишь, как сделано. Место. Какой приятель? А потом не пошел в брод. А, их там два. Два крузака. Два крузака и сурда. Что такое, да? Да. Братусь. По чуть-чуть, да? По чуть-чуть, символически. Надо сломать. Ну, Я брала, по-моему, что-то по крайней мере, поехали дальше. Вкусная салка. Очень. Не снимай, что я сало ем. Батюшину. Чисто, да, такое? Красота. Я там их пропустил. Ого, какие ребята заряженные. Вот такой бы купить, Кирилл. УАЗик? А что нам с тобой гонять? Деды какие-то, да? Что ты не снимаешь? Вон они. Коса, да, какая? Ты отдыхал. А вот чуть побольше воды, тут по компот будет, наверное. Опять сейчас все пары нижние зальются. Зальются, придут в гибот просто.
Пробую морковку. Вот. Первого взял. Красавчика. Муха, ребята. Паши Варченко. Сейчас попробуем еще раз там взять. Вот. Промазал. Профукал. Вот она. Совсем малыша взял. Малыша мы отпустим. Взял еще одного маленького. Еще один маленький. Его тоже отпустим. Вот, не снимал. Поздно приехали уже. По-быстрому пробежался, поймал на жарежку. Вот десяток одного маленького взял. Ушицу сварить. Сегодняшний ужин. Свежевыжатые хаюски такие. Не сильно крупные. На жареху быстренько поймали. Я кидаю их всегда в холодную воду. Рыбу. Мне кажется, так вкуснее наварчик получается. Опа. Папа бы вот тут сейчас Магию огня магию делал. огня бы сделал. Только вон он возле коробок. Сейчас, подожди. Соф, ты видишь, мы занимаемся контентом. Ой, мне картошечки побольше можно. Рыбка разваривается, конечно, но что на варку снимать. Потому что свежая. Положить на кресло. Господи. Вот огонь! Ну, жарко тебе? Ага. Ну, пересядь нам туда. Мясо мне интересно. Не как пеструшка. Вообще другая. Харюза? Угу. Не пойму, как что. Подушиться, Ну, да? Давайте. Дай бог не последний раз приехал. Всем доброе утро. Время у нас 7 часов утра. Немного капает дождик. Поздно легли. И было очень сложно вставать. Вот выбрались на утряночку. Вчера более-менее мушку нашли. Которая работает. Вот, пожалуйста, результат. Сразу. Маленький харюзок. Таких мы брать не будем. Отпускаем.
Опачки. Вот. Взяли второго хорюска. Ну, тоже маленький. Смотрите как. Тоже маленький. Мы его отпустим. Опачки. Есть. Взяли третьего хорюска. Ну, тоже маленький. На одном месте маленький. Отпускаем. Ямка небольшая. Попробовать здесь надо. Вот это уже съедобный хорек. Раз, есть. О, вот этого мы уже возьмем. Пробуем немножко ниже взять. Атакует. Оп. Вот. О, хорошенький. Хорошенький взялся. Средненький хорюзочек для этих мест. Такого мы возьмем. Жиганчика. Вот он, бля. О! Кабан. Кабан. О! Хороший синий. Вот это хариус. Вот. Синий. Для этих мест это очень хороший хариус. То есть чувствуется его прям очень хорошо. Хорошая рыба. Опа. Попробуем еще раз туда. Вот он, хорошенький. Опа. О, вот это хариузочек. Вот это хариузочек. Вкусненький. Вот он, Аленка. Оп. Едовой. Тихо. Вот она. Все равно так мне нравится ловить. Интересно. Пойдем ниже, там место есть хорошее. Там, наверное, большая будет. Да. Сейчас я еще одну попробую. Вот он, бля. Поймал? Вот он, хорошавчик какой. Я просто Ой, как его приятно ловить. Вот это хариус. Кидай, где я кидал. Ах, как пахнет. Вот он, Аленка. Хороший. Приятно, приятно.
Очень приятно таких тягать. Вот. Пойдем пониже. Все равно, что нет. Вот тут ничего не было. Малышка. Такого мы отпустим. Отпустим. Оп. Беги. Ну, вот так отрыбачил сегодня. С утречка не все заснял. Хороший хорез. Полбаночки поймал свои. Все, дождик начался, сейчас собираемся. И едем домой. Потихоньку. Ехали, смотрели в окна. Ехали уже домой. Что тут? Аленка заметила. На, поснимай меня. Да, по дороге лимачки нашли. Ну посмотри, они, у тебя упало тут. Маловато. Ну, На супет. а с другой стороны там нету? Я сейчас обегу посмотрю. Пахнут? Да. Дед всегда альмайков любил. Надо было их сфотографировать. Да. Ну, умные идеи всегда приходят после. Телефон со мной, да? Чё? Ничего, ничего. Пошла там куда-то? Смотри, змеи аккуратно. Ну там больше, да, мы видели? Да, конечно. Я шел, посмотрел, там вокруг нету больше. А мы нашли там, кто их жарил, половину повыкидывали.